Вітаю, друзі, ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоївана і з нами на зв'язку. Астролог Влад Рос Влада, я вас вітаю. Почнемо з дуже трагічного випадку, який стався у вербну неділю в Сумах. Завтра у нас чистий четвер. І хочу вас логічно запитати, якими будуть для українців святкові дні з 17 по 21 число. Самое главное, что сбылся прогноз, который я давал на своем канале. Дорогие друзья, подписывайтесь, есть такой канал Влад Рос в Ютубе. Я говорил, что для Сум просто ужасающий был период, и, к сожалению, все сбылось. Я прослезился даже в тот самый день, и для меня верное воскресенье перестало существовать. прям когда я все увидел, узнал, троллейбус, вот это все. Поэтому это было... Это как... Кромешный ужас какой-то, вообще, все мои соболезнования всем людям, которые погибли там. А, к сожалению, прогнозы забываются. А, ну, что могу вам сказать одно. А, у нас в принципе более-менее благоприятная, благоприятная ситуация с 17 числа, с чистого четверга. Я думаю, расисты не будут так стрелять, как это они делали а, все это время, да, именно с чистого четверга по понедельник. Поэтому, дорогие друзья, 17 апреля это рубикун. А, помните, все время Дональд Трамп говорил, что есть какая-то время чи.точка там а, что есть, есть какая какой то а, значит порог времени, через который Россия не должна преодолевать. Одна из них Дональдом Трампом была поставлена на чистый четверг. Ну и звезды так расположены. А вторая половина апреля намного такая мягкая, благоприятная, нет ни затмения, ни Меркурия ретроградного, ни ретроградного. То есть планеты как-то более-менее собрались так, хорошо стали, и нет такой ситуации, что слишком будет ужасно нас напрягать. А самые напряженные дни, вот они прошли, и 17 числа, где-то по 20, да, где-то 21, да, то есть должно быть более-менее все хорошо. Ну и, конечно, Западный мир не простит российской федерации, если она в очередной раз вот, в какие-то религиозные праздники ударит. А поэтому Москва приняла значит, уведомление. Они поняли, что когда они били по Кривому Рогу без всяких праздников, никто не, не отреагировал. Даже помните, какая страшная трагедия была по, по Кривому Рогу. Тоже на моем канале я говорил, что опасные дни для Кривого Рога, в те, вот, когда это случилось. Но когда в праздник произошло вербное воскресенье, ну вот отреагировали все страны мира, и поэтому Раша не будет рисковать второй раз У так нещадно біт на Пасху, а потім є мене там колеги, там тарологи, там астрологи там не вірте, нічого на Пасху не будеш трагедій. Тобто, я правильно розумію, що Трамп встановив Путіну крайній термін для примир'я, це кінець квітня, і дійсно Путін готовий і разом з Кремлем і всіма іншими учасниками цієї страшної війни зупинитися в квітні місяці, і ми мати. Дійсно спокійне закінчення весни і початок літа. Чи це лише буде таким собі е, перепочинком виключно на святкові дати? Ну дете місяць должен произойти, Причому это може починатися якраз раз, а, значить менше обстрілу з 17 числа. І взагалі ексклюзивний май Я всегда про май говорив що. с 1 мая, да, прям практически на месяц, может быть некоторое временное перемирие, дорогие друзья. Подчеркиваю слово «временное». Да. Но это временное перемирие может перейти и в более прозрачное, такое долгое перемирие. Тем более в мае, как по совету Дональда Трампа, я вам хочу сейчас сказать инсайд, да, у нас полностью поменяется и правительство, у нас наш новый будет премьер-министр, у нас может а, даже женщина возглавить Верховную Раду вместо Стефанчука по имени Юлия. Всякое может происходить. Поэтому очень большие перестановки именно в мае месяце. И он решающий для того, чтобы установить мирные договоренности. И если мы, извините, дорогие друзья, мы за мой французский, просрем май, будем воевать до конца года. А... Ми всі пам'ятаємо заяву Дональда Трампа про те, що він вірить в те, що Росія могла помилитися, начебто, коли атакувала Суми. Більше того, Трамп, начебто, вірить, що Росія дійсно хоче миру, дійсно хоче завершити війну в Україні. Чи дійсно це так, і чи зможе Трамп своїми діями зупинити Росію? Бо поки що ну ми не бачимо активних просувань в цьому плані. Ой, дорогие друзья, ну можно помилиться один раз, одного раза. Але когда э, второй раз туда же летит баллистическая ракета, в то же самое место, буквально через пару минут, ну, нереально. Мы же понимаем, угу. даже если баллистическая ракета не очень точная, все равно она летит по троллейбусу. Поэтому это абсолютнейшее вранье. Дональд Трамп это самый большой врун во всем мире. Мы ему должны 350 миллиардов долларов. Он то все время нас на счетчик ставит вообще. И тут он признал, что не 350 все-таки, а 100. Ну, слушайте, ну, сегодня у него 350, завтра 100. Послезавтра он скажет, что мы вообще триллион должны вообще, понимаете, слушайте. Ну, это барыга, которая вот все время пытается, значит, на костях украинцев выиграть какие-то редкоземельные минералы. Вот Китай перекрыл полностью ему редкоземельные все ситуации. Я считаю, Зеленский должен до конца гнуть свою линию. Вот сейчас, когда Китай перекрыл все, что ну, в общем, ты что нам должен, Дональд Трамп? Mm -hmm. Вообще ты нам должен поставить, значит, систему Патриот и вообще и ракеты к ней. Вот. Мы согласны даже купить, но ты, тварь, не продаешь даже вот так. Ну, это как бы мои изъяснения, что он тварь. Ну, реально, мы уже предлагаем деньги Дональду Трампу, а он не хочет продавать систему Патриот, чтобы мы отбивали врагов, значит, в суммах, в кривом роге в Киеве, сейчас по Одессе полетела, в Днепре, понимаете, нам необходимы системы петрут, а Дональд Трамп не хочет нам даже за деньги давать. Как вы думаете, кто агент Краснов? Дивіться, яка ще тривожна інформація у нас є. В пабліках пишуть, що шахеди тепер ще й скидають боєприпаси, які згодом вибухають. Чи можуть такі атаки, такими шахедами стати більш масовими? І куди вони можуть цілитися саме такими шахедами з такими боєприпасами? Да, такі, такий, такий символ у мене в характі карті. Дорогі друзі, можете заказати у мене на правильну карту, де виселят. плюс 38 063 524 63 24. По вайберу, по ватсапу легко всегда со мной связаться. И про зерна. То есть они туда куда-то еще кидают какие-то зерна, такой символ карта, карты. И эти зерна потом взрываются. Понимаете? То есть замедленная как бы вот такая получается мины, мины, да, то есть они с, дронов, вот эти мины, которые потом со, со временем взрываются. Очень опасная ситуация, особенно для таких приграничных городов с фронтом, да, это Харьков, Херсон, Днепр, Запорожье, вот очень нужно внимательно ко всему этому относиться, но ну, а также это все может переноситься и на другие, другие города, в том числе Киев, Одесса. Если ваши дети что-то видят на дороге, отучайте их что-то поднимать, вот, даже игрушки какие-то вещи, ничего нельзя Поднімать з поло Вообще нічого не за і трукати, і нахадітися, і шарики які там Так, Правила безпеки дуже дійсно важливі, особливо мінної безпеки, чи готує Росія зараз наступ на Дніпропетровщині або ж на Сумщині, і чи має ворог в принципі достатньо сил, аби зробити цей наступ успішним? Мабуть, питання, які хвилюють зараз абсолютно всіх українців, що скажете ви про це? Никаких сил нету ни на Сумщину, ни на Петровщину, не верьте, это все пропаганда и все. Они единственное, что сейчас хотят взять Лиман, хотят взять Купинск, это Харьковское направление, окружить Славянский, Краматорск, дойти до Костантиновки. У них главное вот там, понимаете, mm -hmm. дело. Вот это Донецкая область, эксклюзивно Донецкая область, поэтому не верьте, никакая сумская область туда не пойти в ближайшее время не пойдут. Всі ми пам'ятаємо історію про двох китайців, яких взяли в полон. Мене цікавить, що буде з ними і чи зможемо ми обміняти цих китайців на наших українських хлопців, які, яких ми чекаємо не один день вдома. Ну ми далі будемо провізувати з Макдональдс, вони далі будуть кушать кухню Макдональдса. Российским тварям мы не позволяем, конечно, это делать, да, которые нас убивают. Но мы пытаемся договориться с Китаем, даже вот с такой позицией, да. а, Была запрограммирована встреча Зеленского в Пекине, что он должен был туда полететь. И что-то не случилось, а что-то с Ельциным случилось такое, что Зеленский не полетел. Поэтому Зеленский предъявил свои карты, да, у него есть карты. Это 150 примерно на данный момент китайцев, которые воюют против нас, а может их там еще и больше быть. А, поэтому все совпало, особенно тот самый момент, когда против Китая были введены очень большие пошлины, да, тарифы, и все это совпало. Зеленский показал, надо выполнять свои обязательства. Си Цзиньпинь, ты откровенная тварь, ты меня приглашал в Пекин и в последний момент отказался Uh, значит, от цієї зустрічі. ну слухай, приглашає мене, наче будь До речі. Володимир Зеленський запропонував продовжити зараз військовий стан і загальну мобілізацію. Мене цікавить чи проголосує Верховна Рада за це, і таким чином ми матимемо військовий стан до серпня місяця. Ой, може, не хватає голосів з першого голосування са второго літа стрітє з, з четвертого можуть проголосувати. Потому что Порошенко идет за забой полный, то есть все будет блокировано, там другие партии все это не будут голосовать. Но в конечном итоге найдут все-таки голоса. А Зеленский в любом случае, в любой момент может отменить военный стан, например, 9 мая там, или 10, или 12, или 15 мая. Короче, когда Раша согласится с тем, что все у них финансовый коллапс и нечем воевать, вдруг у них случится переворот. То Зеленський в будь-який момент вот по пальцем що uh -huh. военное положение. воєнне положення. всего, военное воєнне положення продлено, но але в будь-який момент може прекратиться і Зеленський піде на вибори. Ну але ж, поки що, Росія хоче, аби ми віддали їм території при заключенні тієї самої мирної угоди. Зокрема, мова йде про Слов'янськ, Запоріжжя, Херсон і Краматорськ. Власне чи піде Україна на такі поступки? Не знаю, як в інтернеті можна так. Показывать. Вот, вот вам, дорогие друзья, Лилия не другие, ни черта. Не слушайте никакого Витков. Это, это давным-давно у него даже фамилия русская. Витков В. Витков То есть это русский еврей, который на стороне Раша все время играет. У него прекрасные отношения уже бизнес-отношения с Кириллом Дмитриевым уже давным-давно. Кто не знает такого Кирилл Дмитриева? Это лучший друг, значит, вернее, как-то муж жены лучшей подруги Владимира Путина, это дочки. Вот. Ну, прекрасная должность, замечательная, да. Я вот думаю, надо где-то поджениться мне тоже в Москве не... Где-то вот тоже где-то... А не рекомендую, не рекомендую, Влада. Да, например, там, я не знаю, там, по-моему, развелась это Мария, это она же там, кто там, старшая сестра, значит, там, младшей дочери Путина, да, то есть, вот, надо иметь вид, виды такие, да. Ну, я, конечно, шучу, но, видите, оказывается, родственные связи гораздо важнее, чем ты просто имеешь какую-то номинальную должность. Поэтому Лавров просто ненавидит теперь Кирилла Дмитриева, Ушаков ненавидит Кирилла Дмитриева. Ну как так этот самый вообще? Ниоткуда взявшийся, вот тут пришел нас, а, на это, обогнал, и у него прекрасное отношение с Витковым. Поэтому все, что мы слышим от Витковым, это нарративы Кирилла Дмитриева. Вот так он предоставляет, что на, нам нужно сдать Украине Запорожье и самое главное Херсон. Понимаете, почему они хотят, чтобы мы сдали Херсон? Это же они сразу перейдут на, это самое, на правый берег а там уже можно и на Одессу идти. самое большое препятствие — это Днепр. Все это поняли. И вот даже сейчас, если будет перемирие, то войска Франции, войска Британии, немецкие войска будут находиться на правом берегу. Они говорят прямо сразу, на левом берегу нас не свистать вообще, мы боимся. А вот на правом они везде будут. А что значит сдать Херсон? Это значит, завтра будет, они подойдут завтра к Одессе. А потім ні в коєм випадку, ні при каких абстецовзя здавати потому что тому що Николаев и Одесса. От власне про мирну угоду. Якщо ми її підпишемо, ну цьогоріч, наприклад, через скільки часу і наскільки велика взагалі вірогідність того, що Москва, Кремль, вся Росія знову піде в наступ на українські землі і продовжить війну на нашій країні. Ну вот стрекочущая сорока такой символ и конец последней градусы близнецов у меня не пойдут на Украину, пойдут на Балтийские страны. Mm -hmm. Они специально делают учения летом, чтобы пойти провокацию, конечно дойти до Калининграда, сделать Сувалский коридор, окружить все страны. И первый город, который пойдет, это будет Вильнюс. А вы знаете, что в Вильнюсе практически все журналисты оппозиционные находятся. И можете себе представить, какие-то там Майкл Наки попадет в плен. Там. А, ну, вот эта вся корпорация, вот эта связанная, значит, э, э, там, серебряный дождь или что там у них там вообще, короче, или какой-то у них золотой дождь. В общем, люб... ну, все сложно у них может происходить. И я уверен, что они могут проверить пятую статью. Я думаю, что НАТО не ответит. Особенно при нынешнем Дональдом Трампе. Поэтому осень – это осень самая опасная именно для балтийских стран. Uh -huh. А дальше, друзья, Грузия ...пыта... будут пытаться захватить в ближайшую осень а... или весну. Вот. Поэтому северные области Казахстана, у меня вот полно вот у меня поклонников и людей, которые заказывают в Казахстане у меня натальные карты, все прекрасно об этом осведомлены. Раша може піти на Сєвєрний Казахстан і, звісно, Балтійські країни. Власне, якщо повертатися до розмови про корисні копалини, наш Володимир Зеленський заявив, що угода має позитивні результати. Все ж таки, чи підпишемо ми її цією весною? Можливо, навіть в квітні в травні місяці, і чи змусять нас повернути мільярди доларів за ось ту отриману допомогу від штатів? А, все, на исходе вот показывают последний градус у меня вот в Хараре. Это, как говорится, что на мази документ уже оформлен. И максимум, на что мы согласимся, не 350 миллиардов, а 100. Uh -huh. вот. вот это разумная, реальная цена всего того, чего было. Может, какая-то Юлия Свериденко это подпишет. Да? Uh -huh. После чего она стать премьер-министром. А может, Федоров будет премьер-министром. В любом случае, дорогие друзья, всех вас готовлю, что у нас большие будут перестановки в мае месяце. И все это случится сразу после праздников, да, после того, ну, восьмое, девятое, по-разному, да, там может происходить. Поэтому после запуска власти и, самое главное, если Дональд Трамп до мая был не наш, с мая месяца Дональд Трамп может стать нашим. Он уже 7 пятниц на неделе. Сегодня он говорит, что Зеленский это узурпатор власти, это вообще самый хреновый человек, который может быть. А завтра все може бути по-другому. Це найлюбимо мій чоловік, і я готов навіть з ним облізитися, обніматися і ціломутися. Ну, але поки що, США на чолі з Дональдом Трампом веде економічну війну, причому абсолютно зі всім світом. Що очікує на Америку саме через ці дії американського президента? Девальвація долара. Долар втратить значить, в цьому році. А свою резервную мощь, да, то есть он перестанет быть валютой номер один во всем мире, он плачевно упадет ко всем валютам мира, в том числе и к евро. Гривня может будет держаться как-то. Я даже думаю, что в конечном итоге наш Национальный банк перейдет на евро. Ну как бы привязка будет к евро, mm -hmm. даже гривня может завалиться. Дональд Трамп уничтожает Америку. Америка теперь не будет никогда первой страной во всем мире. Ну и самое главное, торговую войну с Китаем он проиграет. Дональд Трамп ⁇ это абсолютная, я бы так сказал, заноза за всю историю Америки, которая может ее уничтожить и развалить даже на запчасти на штаты. Будем надеяться, что Дональд Трамп не уничтожит Америку, но той Америки все и могущественные уже больше не будет. Дональд Трамп все сделал для того, чтобы действительно она стала эгей. да, То есть она ушла, ушла в 19 век. А чем может статус дефолта уже в Украине? Сейчас посмотрим. Слишком рано об этом говорить, показывает харарная карта. Да? Дефолта точно не будет. Но все предрасположенности к тому, что может в следующем году или через два года может действительно гривна поколебаться. Но пока еще рано, вот в этом году, в ближайшие полгода, дефолта точно не будет украинской гривны. Зрозуміло вас. Дякую Влада, вам за відповіді на мої питання і цю розмову. Друзі, від вас ми, як завжди, чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Обов'язково підпишіться на наш канал, на наші соцмережі. Якщо досі цього не зробили, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. Звісно, що бережіть себе та донатьте на ЗСУ. Побачимось!